привет! Меня зовут Лося Килона, я ученица 10 класса Запорожской общеобразовательной школы 23. Ну, я вам хочу рассказать о своей любимой книге. Я ее прочитала, можно сказать, недавно, поскольку это новый автор, я впервые о нем вообще услышала. Это Энн Брашарес. Взрослая жизнь девушек у джинсах. Рассказывается о банальных историях каких-то, там рассказывается о жизни девушек, которые уже закончили школу, поступают в колледж, это невероятно интересно. Там рассказывается о их взаимоотношениях с родителями, с теми, кто их содержит всю как бы, оставшуюся жизнь, кто им помогает своими настановками ну, и многим чем другим. В общем, почему меня эта книга заинтересовала? Меня как бы интересует каждый новый автор, который выходит, и каждая новая книга. Я сразу пришла в библиотеку к нашей Наталье Михайловне. Она мне говорит, у нас вышла новая книжечка, можешь взять почитать. Я прочитала, это действительно невероятная книга. И самое интересное то, что она еще не закончилась. Еще будет новое издание, и там будет продолжение этой книги. Это невероятно. Я вам советую почитать. Это очень круто. Ну, как бы я могу сказать, это... Ну, можете прочитать сами, в принципе, все узнаете. Всем спасибо. До свидания.